27 грудня 2024 року 19.55 Виїжджаємо на рейд на речку Самару Терновские разливы. Дуже багато жалоб було на Красну пристань, що ставлять сітки і дуже багато жалоб, що Терновські егеря Леша і Сережа ставлять сітки на Терновських разливах. Зараз будемо їхати засідку, сидіти і чекати. Проїхали ми вже майже 17 км. Оце у нас місто тернівка. Знаходимось ми зараз біля піньків. Хлопці пішли придивлятися в теплік. Ночник там. Розійшлися по нізяким групам. Зараз вже, грубо говоря. без 20 почти 9 сейчас дивимось сейчас пеньки дивимось кругом приехали мы на пеньки в одно место заехали в другое сейчас заехали в третье место сейчас шуршим дальше позвонили ребята что бачили какие-то машины там ездят значит вот появляется пешком вот Проходимо, От, наприклад, зараз хлопці пройшли від початку розлів, Да? І всі чорновські, бачите, по якому гамну їздимо, блин. Тоді машину мить і все остальне. Заради того, щоб зберегти ресурси наші. Е -е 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 -е, і виходить, що? Ну, Десь кілометра 4 вони вже пішки пройшли. це те саме з тепловізором, йдуть, дивляться. І ці рейди робляться для того, щоб зберегти наші ресурси, тому що річки заребляємо, риба з'являється, але все рівно є хворі на голову люди, які хочуть ці ресурси знищити. І за що ти їх обогатиться. приехали речка вовча 55 завод тут рассказывали что Вон наши пацаны рассказывали что драчники косили толстолоба на драке киоск кто знает да пляж заводской. Сейчас ребята просмотрят. Только что драчники тут толстолоба, блядь, побачили. Так, и отсюда сейчас волчу прошуршим и на газопровод на Самару. мы приехали на газопровод. Сейчас скидаемся. Чтобы вы понимали. Вот это у нас кочерга. Речка кочерга. И вот она идет и упадает в Самару. Вот это вот Самара у нас. Это получается вверх по течению. А вот туда, вниз по течению. Сейчас мы начинаем отсюда тралить. Мелочь. Видно, присутствует и влево и пошли тралить. Лодку спускают, Закручивают аккумулятор. И сейчас пойдут. Посмотрим сейчас, насколько везевские эти браконьеры готовы помочь государству в трудное Что? время. Насколько хотят они казну на да, полдень. Верчки красавцы. Те такие, знаешь, ну видно, с дуру спьяну, те вперед и вперед. А вот сейчас посмотрим, что тут в Язевок. Да. Пожалуй, были что тут какие-то. Неоднократно, да. да. Сейчас мы приехали на газопровод. Все. Где Павла Петровича Кума поймали, мы когда-то были с сетями. Я думаю, помнят многие. Садитесь. Так. Чуть -чуть. А ты сразу толкайся на поле, понял? Ага. Только не улети. Уже рак. А ну, кто сейчас и покажет. сколько сейчас. Очень... Это у нас получается сама рогозапровод. 8.17 Возле вязалка, да. 8.17 уже ранку. дела мы в камышах. Никого не мая, то мы решили сетки снимать. Все, поехала, да жек? Да. Первая, первая, пошла сеточка. Э -э самосаженная, да, жек? Да, Самосаженная сетка. Все, закончилось, не еще? Да <оставшаяся> не, не Было неудобно и снимать и это самое. Так. Короче, пошла. Да. Все, поехали, да. 9.37. Закончили мы сбора сетки. Это так называемая газопровод. Значит, а ну, Жек, покажи, сколько мы седок насбирали. Почти два мешка. Вот один полный мешок. Да, какой-то Ну, если хорошо надрамбовать, то получится один мешок. Ну да, не, ну, в один, наверное, не влезет. Конечно. Да, ну. ну грубо так шо... говоря, чуть больше мешка где-то. Да. Ну, чтобы вы понимали, сдалека, а что? Какие мешки. Да такие. Сетки. И санхайки, и самосаженки, ну, да? Такое, Паш, ну, бронтё такое пошло. Сколько же мы их приблизно забрали? Десяток. Десяток где-то, да? Десяток, примерно. так, ну что? Что мы хотим вам сказать? Наверное, ребятам... Да, кидайте это самое. Туда их кидай. Забрасывай, пошли. Да, забрасывай туда в этот. лодку? Да, чтобы они не вылетели, как будем ехать не влезут они туда, Ром, а ну. Значит, хочется побажать, чтобы э, браконьеры все-таки дошли до головы каждого браконьера, что, ну, такие сетки, которые мы снимали, и вот такая рыбка, э, за нее такие большие штрафы. Ну, как бы мы сегодня дочекались людину, то... Тому хочется побажать, чтобы людей трошки в голове, трошки... Змінилися поняття якісь, щоб брали на рибалки, люди брали велику рибу, трофейну, а дрібну залишали водою, нехай росте. Що ж, яке ще хочеться побажати людям. Та ну що? Сеточники вот эти, не они к ним огромные, к этому. О, кто, кто Вязевские уважает, вот эти это сеточники или сеточники. Ну, мелкие такие сети ставить. Это вообще плотвичка ну, такая чуть меньше ладошки. Красноперочка, да, щурята такие с полторы ладошки этого года, видно, нереста. Выбивает негодяй. Ну просто нет слов уже. Да. Нет слов. Таких по максимуму наказывать. Мы ждали до последнего. Сидели вот день уже на улице, чтобы вы понимали. Мы ждали чуть ли не до обеда. Уже тут сколько? Часов да, 10 уже я час показал, сколько? да, уже? Да, до Да ну что? Да. Надеялись прихватить, негодяя. И, мабуть, километров мы уже 130 намотали. Там мы сегодня вообще... И сейчас пошли... еще домой, где-то да, по 200 километров. Мы, наверное, так еще, еще не рядили. Терновские по разливы да. полностью проработали. Да. В общем, едем домой с уловом, с таким.